конце июля вышел в прокат фильм с названием I Own the Dagger, который с норвежского переводится как «Плохие дни». И вот с 15 октября произошел релиз на стриминговой площадке Netflix. Когда я его смотрел, официальный русский дубляж не присутствовал. Вообще интересно, есть ли такая практика на этом сервисе, то есть потом по ходу дела добавлять дорожку с речью на другом языке. Там кино я смотрел с субтитрами, и при появлении названия на экране на норвежском языке дублировалось оно на русские субтитры, как и в «Горе и в радости», что, по моему мнению, довольно-таки неплохо адаптировано, да, неплохое название для зрителей и подходящее по сюжету, по смыслу этого фильма. А так, если искать информацию в интернете, то название пока застыло как «Поездка». По всей видимости, локализаторы не стали заморачиваться над правильностью перевода или там постараться придумать какое-то свое название, адаптации, да, локализации, и просто перевели его с английского названия. Ведь для англоязычной аудитории фильм выкатили именно так и перевели его как «Трип», то есть «Поездка». Сложно будет сделать отзыв на фильм без спойлеров и раскрытия сюжета, да, каких-то деталей, но я постараюсь. Я просто сошлюсь на доступную в интернете информацию о фильме, то есть его описание, и буду отталкиваться и плясать от этого. Синопсис гласит, что фильм расскажет нам о паре, которая едет в загородный домик, окруженный лесами, для якобы налаживания семейных отношений, но на самом деле каждый из них тайно планирует убить второго. И вот вторую бы часть описания к фильму «Поездка» не стоило бы дописывать, так как происходящее по сюжету стало бы очень крутой неожиданностью, поворотом ситуации, сюжета, да, и кинули бы дополнительные баллы фильму, но в любом случае картина вышла очень крепкая и классная. Вторая часть описания гласит, что прежде чем осуществить свои намерения, да, появляются неожиданные посетители в их загородном домике на отшибе. Если вы случайно наткнулись на мой отзыв, который будет совсем без спойлеров, то я вам посоветую ничего больше нигде не читать, отзывы, там, раскрытие сюжета или еще какие-то описания, а также, не дай бог, смотреть трейлер, который раскрывает очень многие вещи, и интерес смотреть фильм «Поездка» поубавится. Фильм «Поездка» снят качественно, хорошо, проделана отличная работа по гриму и физическим спецэффектам, назовем это так, да, бодрый монтаж, а парочка главных героев в исполнении немалоизвестной, обворожительной Нуми Рапас, или Рапас, которой можно будет налюбоваться сполна, и ее партнер по съемочной площадке Аксель Хенни, которые смотрятся гармонично и отлично играют. Они очень порадовали актерской игрой, обыгрывая всякие бытовые ситуации там, да, или экстремальные ситуации, а также, конечно же, выплескивание эмоций, реакции на какие-то события, язык тела и лица, просто кайф. Удивительный факт, но прокат фильма «Поездка» шел только по Норвегии, от чего становится немного грустно, потому что вышел действительно потрясающий фильм, конечно, только для взрослой аудитории 18 и старше, так как он насыщен насилием и кровью, и потрясает он тем, что ему удается быть не только триллером, да, как это указано в жанре к фильму, но я бы отнес его скорее к кроваво-черной комедии. Создателям поразительно удалось смешать вместе юмор, да, и насилие, когда это не топорно и в лоб или грубо и примитивно. В фильме «Поездка» присутствуют такие интересные придумки и ходы в плане юмора, обыгрывания комических ситуаций, подбавляя туда, да, насилие или кровавое месиво, которое совершенно оправдано. То, как героям удается выпутываться из каких-то сложных ситуаций, есть какие-то вещи или мелочи, которые могут показаться как, филлеры, например, да, короткие или средние по продолжительности сцены, которые якобы были нужны для наполнения хронометража фильма, который идет ни много ни мало, а целых 2 часа, и они пролетают незаметно. И самое крутое, что эти какие-то вроде бы казалось незначительные сценки, перебрасывание диалогами, там, словами, да, сказанные слова, могут показаться незначительными, но вот эти мелкие детали оказываются также для надобности вплетены в сюжет и потом в дальнейшем окажутся задействованы в повествовании. Действие фильма практически 95% времени происходит в одной локации, где главные герои поначалу очень так по-супружески, по-уютному вместе тепло проводят время, играют на столке, ужинают стейком на природе и запивают это все вином. Какой-то отрезок времени поначалу начинаешь задаваться вопросом, почему они вообще хотят убить друг друга и что не так, да, было бы хорошо, чтобы они объяснили. И так и происходит. Потом с течением времени раскрываются детали мотивов обоих супругов, почему один и второй хотел приговорить свою вторую половинку. Иногда ход сюжета фильма «Поездка» прерывается и возвращает нас назад, и в данном случае я бы сказал, что здесь оно было сделано не как умышленная компенсация скудности сценария или режиссерского таланта, да, или еще чего-то, да, как обычно это делают, чтобы
разбавить говенность, нудность, растянутость фильма, как грешат некоторые создатели, которые хотят добавить динамичности для повествования и постоянно перебрасывают нас во временном отрезке, да, то вперед, то назад. И тут это просто грамотный сюжетный ход, показать вещи с перспективы другого персонажа или же того, как одно событие началось несколько дней назад или несколько часов назад и пришло в конце концов к контрольной точке, где события и персонажи пересеклись. Если вдруг кому-то такое не нравится и отталкивает, скажу, что за весь фильм это происходит раза 3 или 4 максимум. Как я сказал ранее, сами события 95% времени происходят в загородном домике на отшибе, окруженный лесом, да, рядом с озером. Так и самих героев тут немного. Есть наша парочка главных героев и еще несколько актеров в придачу, которые также хорошо подобраны для своих ролей и смотрелись очень убедительно в них. Я бы смог разделить фильм на две части, где первая часть, первые минут 50-60, все похоже больше на черную комедию, да и в целом с таким подходом и пониманием надо подходить и начинать смотреть этот фильм. А после этого уже больше, конечно, как триллер с элементами комедии и юмора, где градус напряжения со временем не падает, а только растет. То есть, скажем, это от самого начала и до самой кульминации так происходит, что градус нарастает и не падает. Интересно же, что произойдет дальше, выпутаются ли герои из своих передряг, да, которые отлично продуманы, или все-таки потерпят провал. И вот эти все вещи в совокупности делают фильм «Поездка» хорошим, не нудным, не затянутым, а время пролетит очень быстро. И в компании, я думаю, будет смотреться еще веселее. Во второй половине фильма, ближе к концу, там есть два момента. Первый — это такой довольно клишированная сцена с избитым диалогом, но с учетом всех плюсов. На него можно и прикрыть глаза. И второй момент, который бросился в глаза, видимо, к концу создатели уже, не знаю, не стали сильно заморачиваться и как-то продумывать и решили сделать так, как они сделали. Это момент с уезжающей лодкой, где герой Акселя схватился за веревку, которая была привязана к лодке. И, конечно же, она дернула его, и он поплыл, держась за веревку, вслед за лодкой. Ну, на самом деле, конечно же, тут понятно, что веревка в реальности просто выскользнула бы у него из рук, он бы так и остался стоять на причале и обожгла бы ему ладони. Но опять же, у фильма так много плюсов, поэтому серьезно, очень незначительная мелочь. Это плюс, как я ранее сказал и описал, к этой картине нужно подходить как к комедии. Это бодрая, жестокая и крепкая черная комедия. Я получил массу удовольствия от просмотра фильма «Поездка». В каком-то месте даже можно растрогаться и пустить слезу. В целом, этот норвежский фильм я смело рекомендую к просмотру. Вы не пожалеете. Как минимум за номер Апос, как максимум из всего вышеперечисленного. И если вы любитель черного юмора и хороших комедий. Напишите в комментариях, что вы думаете об этом отзыве или о самом фильме «Поездка» 2021 года, если вы уже успели с ним ознакомиться. Также подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые ролики. А на этом все. Спасибо за просмотр. До встречи. Пока.